Всем доброго вечера. Итак, друзья мои, значит, продолжим с вами серию роликов, лекции «Вопросы ведьме» и мои ответы. Тем более, что оно настолько востребовано и интересно, что даже воруют название для своего бреда. Правда, там воровка несет пургу с опухшей мордой. Непонятно о чем и для чего, какие там вопросы. Там человек просто сидит и обсуждает свою личную жизнь, какая она крутая, все хорошо. И стриптиз делает где-то сын, или что там, заказывает приватные стриптизы. И так хорошо гульнули, и хорошо выпили. Я просто не поняла само понятие «вопросы ведьме». Вопросы ведьме – это разъяснение определенных тем, определенных вопросов, которые возникают у людей, которые, например, ты читаешь под роликами или тебе направляют, и ты их собираешь, а потом объясняешь, обсуждаешь с людьми. Это вопросы. Для того, чтобы рассказать о своих пьянках и гулянках, можно по-другому назвать ролик, правда ведь? А не вопросы ведьме, я просто не поняла. Или просто, чтобы привлечь внимание людей. Ну ладно, раз у меня воруют, значит, у них своих мозгов нету. Будем считать это за комплимент. Просто я считаю, что вот так вот откровенно брать название темы у человека, который известен, и в любом случае тебе скажут, ну это же не твое. Мне кажется, это все-таки неуважение к себе, это какая-то закомплексованность. «Пинайте меня все» называется. Я привыкшая. Итак, начнем. Вопросы ведьме. Первое. Пятаки. Все время пишут. Вот, вы знаете, когда вот мы хоронили там родных, близких лет 10 назад, 20, неважно. Мы не знали о пятаках, мы не знали о том, что кладутся пятаки на глаза умершего. Это плата перевозчику, паромщику, хорому. Хорону, извиняюсь, неправильно сказала. И как так теперь, вот, значит, наш ушедший, его душа будет стоять там и не найдет покоя. Во-первых, там очень много миров. Возле реки Стикс действительно очень многие видят эту реку Стикс. Некоторым душам оно может явиться в физическом плане, прям показать эту реку, действительно они там стоят. Для некоторых душ эта река Стикс – это символический переход куда-либо. Вы знаете, вот здесь слова «по вере вашей дастся вам», оно так и есть. Люди, которые изучали это, больше знают, больше как бы были близкие с этой тематикой, им явится именно таким образом, который им более близка, и то, что они смогут воспринять, то есть готовы воспринимать эту картину с рекой. Перевозчик хором. Река Стикс. Разделение. Межу. Граница. Пограничное состояние между миром живых и миром мертвых. Раньше клали на глаза мертвому, потом перед тем, как сжечь, потому что раньше кремировали людей, в основном все народы, забирали эти 5 копеек или 5 рублей или 5 монет, неважно. Причем у многих народов была такая традиция. Даже не зная друг друга, у этих народов была традиция. То есть заокеанские народы имели такую традицию, как греки, предположим. Ассирийцы имели такую традицию. У армян в некоторых регионах была такая традиция. Раньше не было кладбищ и могил, и сжигали тело. Иногда пускали по реке. Вот то же самое символично. По реке уходит. Иногда сжгли, а потом пепел выбрасывали в реку. Но всегда клали на глаза мертвому, как плата паромщику, 2 пятака.
Потом эти пятаки либо закапывались, либо кидались, значит, в воду, в реку. Дело не в пятаках. Дело в том, что на берегу реки Стикс стоят те души, которых не отпустили. Не отпустили это как? Сейчас объясню. Например, пишет женщина. Моей матери 95 лет. Мой брат погиб где-то 20 лет назад. Ну, предположим, может, во Вторую Чеченскую, неважно. Просто погиб, просто пропал. Мы знаем, что он погиб, мы его похоронили, и все. Но матери не сказали. Или он пропал, а мы все время ждем и надеемся, и матери не говорим, что, может быть, скорее всего, его нету. Его душа, понимаете, вы его зовете, это называется зазыв. Все, что удерживает его в этом мире, не дает уйти. Ушел ребенок. Трагедия для матери. Она все время уносит игрушки на его могилу. Если он погиб в аварии, например, поставила там крест, памятник, несет туда сладости, плачет, оставляет там игрушки, постоянно она его держит здесь, тянет, зазыв. Все время, говорить, конечно, можно об ушедших. Дело не в этом, просто все время эти слезы, я не верю. Помните Джуну, которая несколько раз пыталась эксгумировать, один раз все-таки у нее получился. Она эксгумировала тело своего сына. Я не понимаю, зачем. Она сказала, я с ним не попрощалась, мне не дали с ним попрощаться. Я когда открыла его, он был такой же, каким я его положила. И у него было такое ощущение, как будто он только что вышел с бани. Потом она еще раз хотела, родственники не дали. Тянуть его, связать с собой, не отпускать, вещи раскладывать везде, комната этим не пользоваться, там мой сын спал. Я понимаю людей, их безумные состояния можно понять. Ребенок, иногда единственный ребенок. Дворцы строят чуть ли не на этой могиле. Стулья, столы, диваны ставят. Музыка играет постоянно. Есть в Москве такое кладбище, молодой парень умер, не так, и отец сделал там дворец, мозаикой, с Италии пригласил человека, он как мини-часовня, внутри весь день играет музыка, такая мелодия, спокойная, естественно. Везде фотографии. Перед домом он сделал большое изваяние сына, его, значит, статую. Мотоцикл его там поставил. Возле входа что-то еще стоит. Понимаете, вы не даете ему уйти. Вы не хотите смиряться, что он ушел. Не хотите. И этот эгоизм, человеческий эгоизм, я не хочу отпускать тебя, я тебя не отпускаю. А как я без тебя? А мне как жить? А что мне, а как мне теперь быть? Я. Это мы ради себя делаем, потому что мы не думаем о душе. О душе комфортно уйти, соединиться с бабушками, дедушками, с предками. Уйти с этого мира, ему мучительно находиться между мирами. Мы его не отпускаем. Понимаете? И вот это вот несмирение с его смертью, неотпущение его, оно служит причиной тому, что его не перевозят. Он в таком положении ожидания, он ждет, там стоит. Не пускают его в мир мертвых. Вроде ты ушел уже, лет 20 нет у тебя. Но ты не переходишь никуда, потому что не верят они, что ты ушел. Не смиряются они с твоей смертью. Ты все равно вернешься, мы все равно знаем. Даже если они понимают, и разум понимает, что нет уже человека. Не может 20 лет человек семейный, тогда вообще не выйти на связь. Может, память потерял. Не настолько
человек, который потерял память, ну, насмотрелись сериалов. Один из миллионов, миллиардов может такой быть. Это на самом деле, ну, очень редкий случай. И не знаю таких случаев, что прям вот на 20-30 лет память. Может, несколько месяцев не узнать. Потом постепенно это возвращается. Но в любом случае, фотографии бы человека выставили, по телевизору показали. Может, кто знает, вот человек потерял память, в больнице лежит, да? Ну, ушел. Они ни в какую не хотят смиряться с его смертью. Он не будет уходить. Поэтому дело не в пятаках. Пятаки – это окончательное смирение. Вы отпускаете. Вот как, например, вот эти вот, оно пришло от старообрядцев, и до сих пор есть вот эти полотенца длинные, на которых вешали гроб, несли на себе, как коромысло, вот примерно такого типа, на большую, значит, палку вешали эти полотенца длинные, привязывали гроб и несли. А потом это разрывали и раздавали всем, кто был на похоронах, а потом только родственникам. Это называется рушник. Рушат его связь с этим миром. Этим рушником там всякое делали, но я не советую эти рушники все-таки дома хранить, потому что вы не умеете с ними работать. Этими рушниками работают ведьмы. Лучше все, что касаемо мира мертвых, особо туда не касаться, ну, как бы, не зная, чего и как, не сувайтесь в эту темную воду. Вот рушник. В некоторых культурах или религиозных там поверьях и традициях отпевание человека, у мусульман дуа, молитва последняя для него, его души, сопровождающей. Как только это происходит, закрывается его мир, он уходит. Он еще 40 дней будет прощаться с родными, близкими, но его дорога, его портал открыт, и он уйдет. Для чего делают все эти обряды и прочее? Казалось бы, ну, лежит тело и лежит, какой толк от него, что он там видит, слышит, ему холодно, жарко. Нет, не для тела, для души это делается. Понимаете? Поэтому пока человек еще не захороненный даже, будьте очень осторожны. Какие-то драки на похоронах, какое-то шарканье в его вещах, забрать что-нибудь, посмотреть, что у него и как, где что лежит. Это может обойтись вам очень дорого. Есть люди, которые нечисты на руку. Вот приходят там, например, если в деревнях дома лежит тело, там на тахте или посреди комнаты, неважно. Вот приходят, вот увидели, вот она одинокая была, или момент такой, когда людям не до него, что-нибудь оттуда спереть. Люди не увидели, но покойник, его душа, который там находится, это увидел. И наказание будет страшным. Плач. Сначала был виртуальный плач. Ритуальный, неправильно сказал, виртуальный. Да, ритуальный плач. Вот ты уже язык заплетать из-за усталости. Ритуальный плач, извиняюсь. Для этого даже специальных плакальщиц приглашали. Некоторые женщины так зарабатывали. Они там, ой, да на кого ты меня покинул? Имя как покойного, чтобы знать. Плач создает определенную энергию. Очень сильную энергию. Ну, плач, вот горе, там естественное горе, настоящее. Он как собирает последнюю энергию, чтобы уйти. Это тоже нужно. Конечно, не обязательно плакать, если вы не можете плакать сейчас, специально себя заставлять не нужно. Но, по крайней мере, смеяться, шутить на кухне, пойти куда-то с кем-то, хохотать, улыбаться. Это неприемлемо. Сдержите себя, даже если перед вами там лежит 100-летняя бабушка, которая и так должна была умереть. Не злите душу. Она может озлобиться на вас, а потом оттуда наказать. Я об этом говорила, похоронные традиции. Традиция похорон, откройте, посмотрите там более именно про это. Но раз уж вопрос как бы здесь задали, я об этом говорю. Так что пятаки, это означает, что вы
Смирились. Пятаки почему кладут на глаза? Смирился человек, умер он, ушел. Все, уходишь. Уходишь, а вот и плата для хорона. И если вы переживаете, что вот, а как так получилось, 20 лет назад мы не знали, пятаки мы не оставили, значит, он там не упокоенный. Нет, конечно, это глупости. Вы же знаете, вы же его отправили, вы либо отпели по традиции христиан, либо почитали дуа по традиции мусульман, либо просто похоронили, попрощались, поставили ему там памятник, крест, не знаю, поплакали, вещи раздали, все. Вы смирились, отпустили его, он уже ушел. Ему пятаки для этого не нужны. Пятаки – это символическое отпущение его, освобождение души, смирение с его смертью. Вы даете ему дорогу. Все, ты умер, тебя нету. Мы поняли, что ты умер. Тебе здесь уже не место, ты уходишь в мир мертвых. Уходи. Теперь, что касается вещей, например. Друзья мои, вы не обязаны вещи раздавать всем подряд. Вот не обязаны. Это ерунда, что вы должны обязательно все раздать, нельзя ничего хранить. Чушь. Вы можете все вещи себе оставить, особенно украшения. Это от бабушки, там, матери. Это родовые украшения. Они несут силу рода. Их тем более не надо никуда отдавать или переплавлять. Но есть один момент. Если уж вы хотите раздать эти вещи, если решили раздать, раздавайте не родственникам. Это, во-первых. Просто некоторые говорят, вот вы говорите там, если человек умирал в муках или кололся, пил, из-за этого умер. Ведь такие смерти тоже бывают. Что вещи нехорошо носить. Они носители вот этой смертоносной энергии. Это так. Если ваш один сын из-за этого умер, второму сыну его вещи отдавать не надо. Чтобы рано или поздно не постигла та же участь вашего второго сына. Потому что эта энергия на вещах, вот эта смертельная энергия неудачника, загубленной души, она припечатывается, и она будет вредить только членам этого рода, этой семьи. Чужим людям нет, поэтому чужим людям можно отдать. Понимаете почему? Оно не имеет отношения к чужим людям. Они, во-первых, не знают об этом, эту историю. Уже на уровне подсознания нет у них страха перед этими вещами. Во-вторых, оно не будет вредить им. Только если, конечно, морги, например, не сняли вещи перед кремацией и не продали кому-то или не отнесли домой. Это называется грабить мертвого. Да, это уже мародерство. Если таким образом вещи куда-то попадут, они накажут. Это да. Но вот умерла бабушка. Вы знаете, я носила туфли своей прабабушки. Да. Она купила модные туфли такие на платформах. Но не успела поносить. Они были совершенно новые. Когда она умерла, я забрала эти туфли себе. Я попросила, я говорю, я могу забрать? Мне тогда было, наверное, лет, не знаю, лет 13-14. Я эти туфли потом с собой забирала в Россию. Я начала носить эти туфли в 20 лет. Они мне подошли. Они были итальянские туфли и кожаные. И как раз эти 90-е все носили, что могли. Мода была такая. И они мне подошли. Они были очень красиво смотрели. Все время спрашивали, откуда эти туфли, что за модные туфли. И не знаю, куда они потом делись. Ну, где-то там, может, мать сожгла, потом любитель все сжигать, выкидывать. Вот. И ничего мне из-за этого не было. Это моя прабабушка. Она умерла от старости. Ее вещи носить мы можем. Я могу там, ну, наша семья. Но если человек погиб трагически, если человек мучился долго и умирал, тогда нельзя вещи носить близким родственникам. Тогда вещи надо раздавать. Я знаю, что жаба душит. Гибнут иногда и богатые люди, которые оставляют шубы, кожаные куртки, вещи красивые и все такое. И
очень хочется их носить. Так вот, есть немало случаев, когда после гибели сестры, например, все эти вещи схапала младшая сестра. Даже не оставила дочери, ладно уж. Она забрала их. Был скандал, она их не вернула, начала носить. Она также погибла в автокатастрофе. Точно так же. Во-первых, она разозлила свою сестру, которая была еще не похоронена. Она схапала это все, унесла, не думая о том, что ее душа здесь все видит, присутствует, и что ее душа хотела бы оставить своему ребенку все-таки, а не вам. Она увезла, и она умерла также, погибла. Если человек долго, мучительно умирал, например, на диване, на матрасе, уберите это из дома. Отдайте чужим людям, им ничего не будет. Хочу вам объяснить, что процесс умирания опасен. Там остается энергия смерти, энергия мучения. Человек мучился, был в агонии. И вот эта энергия мучения, она впитала эту вещь. Этот диван или, значит, матрас. И такой случай, когда у меня спросили, я сказала, вынести диван. Там бабушка умирала, но умирала очень тяжело. Прям мучилась, кричала, у нее была онкология, у нее жуткие были боли. Все на свете проклинала, было очень плохо. И она умерла на этом диване. И на мой совет убрать диван, они отреагировали не очень хорошо, сказав, что это кожаный диван, и ничего страшного. И там вот женщина одна им сказала, что можно очистить. Я говорю, хорошо, ваше право, вы спросили, я вам сказала. И на этом диване спала потом дочь. Буквально через год у нее начинается такая же болезнь, как была у матери. Хотя она намного моложе матери, естественно, поздний ребенок. И ей тогда было 30 с чем-то лет. А бабушке это уже 80 почти. И что вы думаете? Она начала умирать. И мне пишут, помогите, у меня такие же симптомы нашли. Я говорю, послушайте, вы пришли ко мне, я вам сказала, вы презрительно, с насмешкой мне в лицо кинули. А нам более умная женщина сказала вот так. Вам было удобно верить ей. Ее ответ вас устроил. Потому что он соответствовал вашим желаниям. Но не всегда то, что нам хочется, так и есть, понимаете? Теперь идите лечитесь. Я не лечу людей, идите. Как я могу вас лечить? Все, у вас болезнь, теперь лечат врачи. Вот я вас не послушалась, может быть, какой-то ритуал есть. Нет ритуала от идиотов. Не существует, что таким одним ритуалом идиота сделать умным. Понимаете? Ну, нету пока еще, к сожалению, увы. Если вам советует человек, который в этом понимает, надо относиться с уважением и с пониманием. Я же не себе просила этот диван, он мне не нужен был 100 лет. Я объяснила, отдайте чужим людям. Напишите объявление, пусть забирают. Им ничего не будет, будет вам. Ну и, собственно, случилось. И поэтому, если человек болел, если человек ушел, уже перечислила от чего, лучше вещи, которые он носил, не носить членам семьи и рода, отдать другим людям. Другим людям оно не принесет никакого вреда. А вот семье принесет, собственно говоря. Дальше. Последнюю волю человека надо выполнять всегда. Если человек хотел быть похоронен в своем черном платье, а вы похоронили в чем-то другом, например, там пожалели это платье, думаешь, ну, все равно умираешь, что ты вот это вот атласное платье, такое дорогое, хорошее, я буду носить. Сгниет в земле, какая разница, в чем ты будешь там похоронен, в конце концов. Ну, она вас не оставит в покое. Во снах, в видениях она будет требовать свое черное платье. Вам придется отнести, зарыть там или через другого мертвого передать. Не передадите, заберет вашу жизнь, заберет ваше здоровье. Это возможно. Потому что вы не выполнили ее последнюю волю. Это не телу плохо,
Эта душа не может успокоиться, пока не сделает, как она хочет. Например, у наших знакомых умерла бабушка. Она просила ее не хоронить рядом с мужем. Они всю жизнь друг друга ненавидели. Ее выдали замуж насильно. Брат убил ее возлюбленного и насильно выдал замуж за этого мужика, который был старше. И, ненавидела, она не любила этого их деда. Всю жизнь проклинала и вообще говорила, что он берет ее насилием, и все дети ее плоды насилия. Вот такая вот жестокая жизнь была у этой женщины. И когда она умерла, она своим детям оставила вот такое вот завещание, просьбу не хоронить возле него. Они похоронили ее возле него, потому что, традиция, обычаи, что люди скажут. Мало ли что, какая разница. Тела там лежат и друг другу не мешают. И она приходила каждую ночь. Она уже начала ходить по дому, ворчать. Потом у них ребенок очень сильно заболел. Они увидели этого ребенка в объятиях бабушки. Она сказала, что если в течение, не помню, месяца лишь, они ее не перезахоронят, она будет забирать одного за другим. И они пошли к этому председателю. Он, конечно, опирался долго, но поскольку внук этой бабки такой влиятельный человек, очень много для села сделал, там стадион построил, школу, в общем, много чего, дал добро. Только сказал ночью сделать, чтобы никто не видел. То есть не ходили нигде, никакие справки не просили. Отдельно дал землю, они эту бабушку ночью вытащили, отнесли туда и перезахоронили. И вот тогда она успокоилась, и этот внук или правнук сразу же вернулся к жизни, выздоровел, она оставила их в покое. Не хочет человек быть захороненным рядом с этим. Они чужие люди, не делайте этого. Павел I тоже похоронил мать рядом с отцом, хотя она завещала не там. Она просила похоронить рядом с Петром I, с обратной стороны, рядом с Петром I, но не рядом со своим мужем, так называемым. Он похоронил рядом со своим мужем. Итог, его убили. Очень короткое время он царствовал, его убили и привели к власти сына. Не только это была причиной, но это тоже была причиной, что он не царствовал. Не нарушайте, не своевольничайте, не попросил человек. Не надо ради того, чтобы перед кем-то понтоваться, делать вот так. Неудобно как-то, а что люди скажут? Не хотел этот человек все выполнить его волю, чтобы не держать его душу здесь, пока вы не выполните. Так, далее. Да, спросили. Вот, например, машина деда можно использовать? Можно, конечно. Я вам еще раз говорю, есть даже любимые предметы можно оставить, любимые украшения бабушки можно носить. Если человек ушел своей жизнью, смерть, извиняюсь, или если человек перед смертью сказал, я все тебе оставляю, все, его душа не будет это требовать. Но если, например, кто-то разбился на этой машине, эту машину следует продать. Опять же, ни родственникам, ни знакомым, ни друзьям. Абсолютно чужому человеку. Или так продать на металлолом, если уж до такой степени. Или ремонтировать, продать. Но ни в коем случае родственникам. Родственника эта машина, значит, родственнику навредит. А чужому человеку нет. Энергия смерти сохраняется внутри рода. Дайте ему выветриться, уйти. Постепенно раздавая все эти вещи, продавая несчастную машину, которая убила его. И так далее, постепенно. Значит, пусть выветрится эта энергия горя, беды и смерти из рода. Не держите его у себя.
А другим людям оно не причинит боли, потому что оно направлено на вашу семью, а не на других. Так, дальше. Вот еще вопросы собрала. Значит, многие люди выбирают кладбище как место для прогулок. Это у них успокаивает, умиротворяет, какие могут быть последствия, самые нехорошие. Во-первых, кладбище – это место поминания. Это когда люди приходят, покрасили оградку, поправили там памятник или новый поставили, заменили, цветы посадили, или по определенным дням, когда все идут поминать. Ну, собственно, и все. Ведьмы идут туда работать, быстро сделали свое дело, вышли оттуда, чтобы не тревожить покой мертвых. И больше ни из-за чего туда ходить не нужно. Прогулки, умиротворение. Когда люди начинают вникать, читать, смотреть на камни. Вот здесь там парень молодой, наверное, погиб. Там фотографии его, вот его там на мотоцикле, значит, он на мотоцикле погиб. Здесь написано там вечная скорбь матери, значит, мать жива и переживает. Вот ты начинаешь вникать в его судьбу. Он начнет тебе сниться, что-то просить, а может быть, он за тобой пойдет. Почему? Потому что его душа еще не упокоенная по каким-то причинам. Он там находится, и слишком ты свое внимание, значит, наделяешь вниманием вот этого ушедшего. Если просить о помощи, если касается дела того, чтобы жаловаться, поплакать и поговорить с душой, то только с родными людьми. Родные люди, если вы придете к нему на могилу, и то не каждый день, а придете, поплачетесь и попросите о чем-либо, они вас не накажут. Они вас услышат и поймут, и помогут. Или вы дома попросите у родных людей с их фотографий. Я уже давала такие работы, еще дам. Этого достаточно, вашего соприкасания с миром мертвых. Но гуляя по кладбищу, во-первых, просто бесцельно, вы забираете мертвую энергию. Ни один практик разумный в своем уме каждый божий день туда не ходит. Ходит в редких случаях, когда просто требуется помощь кладбища, мертвой земли, кладбищенских духов, да и вообще душ ушедших, которые там тоже обитают, не все ушли на покой. Для чего-то идет. А просто ходить шастать. Во-первых, подцепите этого духа, какого-либо или нескольких. Дома начнутся ссоры, разрушения, утечка денег в никуда. Сами начнете болеть, плохо себя чувствовать, плохо спать. Ощущение, как будто вас всю ночь били, все тело ломит, вытаскивают всю вашу энергию жизненную, потому что они за счет вас будут жить. Они прицепятся к вам. Кроме всего прочего, убийственная энергия кладбища, она приведет вас к депрессии. Вам не захочется жить. Вас начнет кладбище постепенно поглощать, тянуть к себе. Вам захочется каждый раз уйти туда от реальности, погулять, посидеть. В мире мертвых комфортно. Тишина, покой. Понимаешь, что все мы будем. Какое-то ощущение смирения совсем. Какой-то иной взгляд на жизнь. Философский. Но вот это похождение рано или поздно приведет к тому, что человек просто потеряет ориентир в этом мире. Для него мир мертвых станет привычным делом, а мир живых отойдет на второй план. Это как некая такая сюрреальность появится, понимаете? Он уйдет от реальности, от семьи, от детей, от всего. У него начнется полное безразличие, безумие какое-то и депрессия. Вот так заканчиваются походы на кладбище. Ничем хорошим, одним словом. Далее. Может ли настоящая ведьма в силу разных причин со временем потерять свое мастерство? Нет. Мастерство потерять она не может. Но
если она будет уделять больше внимания мирскому и меньше внимания колдовству, своему ремеслу, ради чего она родилась и пришла, то ее просто заберут. Ну, убьют ее и заберут. То есть умрет она. Как убьют, неважно, кирпич упадет на голову или тромб сорвет, или что там случится, ну, умрет и уйдет, и все. Этим закончится ее жизнь. Как только она забудет о своем предназначении. Как только она от слова ведьма превратится в коммерсанта. Купи-продай или просто гуляку, которая начнет радостно разгуливать по этому миру, по жизни, забывая о том, для чего она пришла. Пьянки, гулянки, загулы, любовники. Пошло-поехало. Ведь даже семью иметь ей позволяют только в таком уже позднем возрасте. И то при условии, если она больше будет уделять время работе, чем семье. Тогда может быть семья. Иначе они уберут и человека, который рядом с ней. Если он будет мешать ее работе, если он будет чинить препятствия, если она из-за него, из-за нервов, из-за переживания перестанет работать некоторое время, а то и вовсе некоторое время вообще уйдет от профессии. И вот таким образом в какой-то момент он просто либо умрет, либо что-то с ним случится, его уберут подальше, потому что он мешает. Не для этого она родилась, чтобы служить мужчине. У нее совсем другое предназначение. Это не обычная баба супы борщи варит. Не получится у нее. Даже если она очень хочет, у нее это не получится. И только при условии она должна этому мужчине говорить: я выйду за тебя, или мы будем вместе жить, только знай. Ты не должен мне мешать работать. Если ты начнешь это делать, ну, тебя просто выгонят из моей жизни. И я все потеряю, и ты потеряешь. Поэтому, да и вообще с ведьмой быть очень удобно и хорошо. Она ничего не требует, ничего не хочет. Она все сама создает. Ей нужно просто тепло, человеческое отношение. Это не та женщина, которая будет ныть из-за шуб и бриллиантов. Они у нее не есть. Не та женщина, которая орет день и ночь на детей, потому что у нее нет много детей. У нее, как правило, один ребенок. Ну, может быть, 2. Все. Но чаще всего один. Все ведьмы, которых я знала за всю жизнь, один ребенок. Иногда бывали деревенские бабушки, которые в силу традиции, обычаи местности рожали много детей, но они сетовали, что они бы хотели одного ребенка, им больше и не надо было. Но от этого одного ребенка идет крепкий род. Вот этот один ребенок может родить многих. Поэтому это идеальная жена. У нее 7 по лавкам не лежат, не плачут. Она создает семью, как правило, когда у нее уже дети взрослые, никак не мешают ей в жизни. То есть у них своя жизнь. Она всецело просто посвящает себе работе. Ну, мужчине как посвящает? Она не изменяет, ей вообще это неинтересно. Она не ходок туда-сюда. Ну, неинтересно. Вместо того, чтобы пойти на какое-то свидание, лучше она сядет, там, почитает фильм, посмотрит. Нахрен это интересно. Не пойдет она никуда. Налево не пойдет. Она хорошая соседка. Поможет в случае чего. То есть от нее пользы больше, чем вреда. Если, конечно, ее не разозлить. Это тоже надо подчеркнуть. Вот в чем дело. Поэтому о чем мы? Про мастерство. Она, если перестанет служить своему предназначению, просто умрет. Нет, мы служим этой силе не из-за страха смерти. Вовсе нет. Просто не уходит никуда эта сила, никогда не уйдет. Если она есть, если она не искусственно созданная и не рекламой, скажем так, убеждает людей, что она есть. Не в этом суть. Далее.
Правда ли, что над силами, демонами, богами можно смеяться безо всяких последствий? Может быть, человек атеист и ни во что не верит. Если человек атеист, это значит просто он не хочет подпускать к своей душе никого. Атеистов в природе нет, не существует. Просто это люди, которые хотят, чтобы их не беспокоили религиозной доктриной. Поэтому они отмахиваются и говорят: я атеист, не подходите ко мне, все. Я ни во что не верю, отстаньте от меня. Они боятся больше, чем люди, которые знают или видели какие-то проявления потустороннего мира. Но это некая такая, знаете, защитная реакция. Ни во что не верю, значит, со мной ничего не случится. Это, как правило, люди, которые не хотят, чтобы им засоряли мозги религиозной доктриной. И поэтому они сразу отмахиваются. Я атеист, я не верю, не подходите ко мне. Это не значит, что он не верит ни во что. Он просто верит во что-то такое, что только ему ведомо. И все. Над демонами смеяться без последствий. Над богами, над любыми силами невозможно смеяться без последствий. Я могу привести 1000 примеров, сейчас не буду этого делать. Но те, кого я знаю, кто так себя вел, до сих пор в нищете, в полуздоровом теле, без каких-то продвижений в жизни, ничего. Если они их не убили, то опустили на дно жизни точно. Не стоит, не советую. Не нужно эту тему трогать зря. Уж тем более смеяться или говорить, что этого не существует. Мальчики, которые пошли как-то, значит, гуляли по склепу и рисовали непристойные вещи на этом склепе, смеялись. Ночью к ним начал являться цыган. Богатый такой, одетый. Являться, причем не во сне. Он приходил, становился возле, значит, кровати и говорил: сотри все, что нарисовал. Они сначала не поняли, кто это. Потом узнали историю этого склепа. Там в 17 или каком веке был похоронен богатый цыганский барон. Вот это его был склеп. И, значит, он начал приходить, значит, показываться. И один из друзей сказал, мол, не надо туда ходить, ерунда это все. Это наше вот просто воображение, наш страх, поэтому нам так кажется. Тогда начал приходить, и он уже по-другому, в другом обличии, полуразложившийся. Один из этих ребят умер. Сердце разорвалось во сне, и когда соседи нашли, там, вместе с родственниками всеми зашли, то увидели, у него глаза расширились от ужаса, он что-то такое увидел. Второй парень не мог разговаривать, у него язык отнялся. Он жестами что-то показывал, пытался написать, у него руки не слушались. Только третий остался, который просто был хитрее, наверное, и разумнее всех этих двоих. Он понял, в чем дело, рассказал родителям, и они пошли туда с батюшкой, еще там целая, в общем, делегация народа. Стерли это все, покрасили, попросили у него прощения. Батюшка там эту молебень провел. И после этого этот цыган перестал приходить. Вот он один, который спасся, остался при своем уме. Поэтому, если уж оскорбляя покойников можно получить по роже, то сами понимаете, что бывает, когда оскорбляют силы более могущественные. Далее. Можно ли, если случайно уронили ключи на кладбище, забрать их, а взамен положить менее значимую вещь, например, цепочку? Таким образом откупиться от мертвой земли, а может просто несколько монет положить и достаточно. Нет, не можно. Ничего на кладбищенскую землю не кладите, особенно монеты. Никогда.
Если с кладбища что-то забираете, можно там оставить. Есть ритуалы, при которых это делается, это совсем иное. В этих ритуалах объясняется, почему именно так надо делать. Мы сейчас не будем углубляться. Но в основном, если такое происходит, нужно себя отчитать. Есть у меня работа, называется «Отчитать от гнева мертвых». Он не просто так дан. От всех этих ошибок на кладбище и прочее. Оставляя цепочку, еще хуже себя привязываете к этим кладбищенским силам. Оставляя на этом месте монеты, покупаете место себе в этой земле. Не надо этого делать. Но постарайтесь, чтобы в ваших карманах и прочее не было ничего такого, что упадет. Все оставляйте в машине, либо в сумке, и очень аккуратно там. Упало, приходится забирать. Приходится забирать, потому что дом вам чем-то надо открыть. Привозите домой. Проведите свечой сверху. Просто очистите хотя бы вот этой энергией свечи. Но дело в том, что не в этих ключах дело, а в том, что что-то упало на землю кладбища. Какая-то сила вам... Знаете, это причинно-следственная связь. Просто так ничего не падает. Кирпич просто так на голову не падает. И просто так вещь не падает. Это изначально у вас какие-то проблемы есть. Это последний момент, последние капли. Вам показывают, что вы скоро сюда можете прийти. Это определенная примета. Ваша неряшливость всего лишь причина. На самом деле, то есть, да, истинная вот беда у вас уже есть, уже идет. И, как правило, если такое случается, вот ты говоришь с человеком, а вот скажите, до этого момента, пока у вас ключи упали, или там мелочь упала, или кошелек упал на землю, неважно, до этого момента у вас тяжелое было вообще состояние, вот полгода, год, у вас идут какие-то тяжбы, с кем-то ссоры, с кем-то очень такие конфликты неприятные. Да, да. Вот то, что у вас упало, вам просто, может быть, ваши предки дали понять, что тебе срочно надо идти к человеку, который это уберет, потому что у тебя плохо все. Тебя хотят уничтожить. И это вот последняя капля. Это больше подсказка, чем стечение обстоятельств, происшествий. Вот, так случилось, случайно упало. Случайно не бывает, особенно на кладбище. Поэтому, конечно, будьте осторожны с вещами, но если такое случилось, не из-за того вы умрете, что у вас ключи упали, а потому что это о чем-то говорит, что вот что-то в вашей жизни нехорошо, и это вот последняя капля была, вот уронили еще и туда. Все, у кого такое было, узнают эту ситуацию. Всегда споткнулись на кладбище, зацепились за что-то, там до крови разодрали руку и так далее. Это не только в этот день вам плохо стало. Это наверняка до этого полгода, год у вас не очень хорошее происходит в жизни. А плюс ко всему этому еще и это добавилось. Вам просто дают знать, что эта земля тебя ждет. И что тебе делают что-то такое, что приведет тебя в итоге сюда. Вот о чем это говорит. Понимаете? Дальше. Если при проведении ритуала поняли, что совершили ошибку, почитали не столько раз, сколько нужно, например, да, то через какое время можно переделать ритуал? Можете переделать сразу. Или не так прочитали, не то слово сказали. Вот мои работы, например, так составлены, что они не навредят. Но если вы неправильно сделали, они не получатся. Более ничего. Я специально так составила эти слова, чтобы они, например, неправильно произнес человек, сам себе ничего не накликал. Поэтому я и говорю, делайте те работы тех мастеров, которых вы знаете. Случайные работы не берите никогда. Тут же можете переделать. Но если вы в этот день устали, уже сил нет, можете сделать потом. Оно просто не получится. Вы неправильно сделали, все, не получится. Если там нет четко, вот обязательно 6 раз. Даже если вы 5 раз прочитали, забыли 6-й раз, с большей вероятностью у вас получится. Просто процентов на 70. А если хотите 100%, вот, то есть результат, то лучше, конечно, делать все правильно. Сделали неправильно, чувствуете, что что-то не так прочитали, не то сделали,
переделайте в тот же день. Вот остановите все и начните по новой. Например, что-нибудь из алтаря уберите, что-нибудь добавьте. Это будет означать, что вы по новой начинаете, что вы новые. Или эти свечи потушите, выньте, выкиньте, новые свечи поставьте, зажгите, и уже будет начало нового ритуала. И просто переделайте. Вот и все. Или можете в другой день это сделать. Это не обязательно. Просто иногда бывает, что физически устаешь как-то и видишь, что сегодня не дается тебе. Ничего страшного, потушите, уберите все. Ложитесь спать, отдохните, сделайте завтра, когда у вас будет больше сил. Это ж не преступление. Просто, устали и что-то не идет. Не надо себя насиловать. Дальше. Если ведьма увидела очень серьезную причину неудач, например, порча, а для оплаты работы требуется неподъемная сумма, правильным ли будет решением что-то продать, срочно своего имущества, чтобы получить требуемую сумму, или можно попросить провести ритуал попроще, чтобы выиграть время и собрать нужную сумму и заработать. Нет. Когда ко мне приходят и говорят, я обязательно приду, вот на днях пойду возьму кредит. Запрет. Никаких кредитов. Никогда. Никакой долг. Ничего не продавайте ради магии. Нельзя. Я это запрещаю сразу. Почему? Потому что, во-первых, не имеет права ведьма брать у человека последние деньги. Вот так вытряхать кошелек. Работа ведьмы должна быть, конечно, по достоинству оценена, но чистка у ведьмы не должна быть такой, чтобы продать всю квартиру, машину, дом, дачу, все отдать за чистку, а потом пойти стать на паперти с протянутой рукой. Некоторые, когда говорят, ой, еще одна чистка нужна, там 500 тысяч, еще другая чистка 700 тысяч, вы можете этого человека сразу послать, если не послали, по крайней мере, в начале, хоть потом остановитесь. Ведьмы берут один раз плату. Это раз. Во-вторых, даже по приметам народным нельзя тратить последние деньги из кошелька, покупая что-либо. Долго деньги не придут. Нельзя. Перетерпите, как бы вам этого не хотелось. Купите, потом очень долго деньги не придут. Потом, если силы, если пространство хочет вам помочь, оно вам за короткое время даст возможность взять эту сумму. Она придет к вам в жизнь, и это будет не последняя сумма. Вы сможете себе позволить пойти оплатить ее труд. Кроме всего прочего, есть чистки, которые могут отсрочить. Вы можете начитать сами, некоторое время заморозить эту ситуацию. Деньги придут, придете, окончательно снимете. Но снять какую-то часть за малую сумму, пока вы не соберете большую сумму, это абсурдно. Вот человек болеет, приходит к врачу. Врач говорит, тебе нужна такая-то операция. Я даже не знаю, с чем сравнить. Предположим, у человека гангрена ноги. На операцию нужно отдать 200 тысяч. И человек говорит, у меня только 100 тысяч. И врач, ладно, тогда я тебе половину ноги отрежу, а потом, когда у тебя будут деньги, придешь, отрежу другую половину. Так не бывает, понимаете? Либо врач говорит, давай я тебе помогу, потом ты принесешь, если сможешь, надеюсь на твою совесть, и помогает. Либо говорит, иди, есть государственная программа, запишись, тебе помогут. Это я так условно говорю, потому что в нашей стране, слава богам, хоть мы и там сетуем на страну, но у нас очень многое делается за счет государства. В таких моментах точно государство вмешивается, и есть операции, которые незамедлительно делают. Просто вот я условно вам привожу, это вот тот же самый абсурд, как пока еще немного чистку сделаю, а потом, когда ты деньги соберешь, уже получше сделаем. Нет. Если можешь сделать, помочь человеку, нет возможности, но ты видишь, что у него времени не осталось, сделай. У него придут деньги, дорога откроется, он тебя отблагодарит.
Если он совестливый человек, ты сделай для себя. Я очень много так делаю. И вы знаете, бывает неприятно, если люди забывают, конечно. Но это я сделала для своей души. Я просто говорю, я сделала для своей души. Не хожу, не говорю, я вам это все верну, вы увидите, суки, что вы меня обидели. Нет. Я просто говорю, в следующий раз придете, я вам не помогу больше. Потому что это уже плевок мне в душу. Я иногда и вижу, что человек не сделает, не отдаст. Но всегда думаешь, может, не кажется. В конце концов, да, я вижу людей, но иногда можно и поверить, можно вопреки. Доказано, что вопреки ничего не бывает. Верь всегда, доверяй своему чутью. Но приходит человек, вот умирает ребенок. Что ты скажешь? Я вижу тебя насквозь, я понимаю, что ты неблагодарный человек, ты мне не будешь, ты мне не дашь, ну, не отправишь, ничего не поблагодаришь, я буду за тебя платить. Но ведь он же еще ничего не показал, это как бы несправедливо. Ты обвиняешь человека заранее, он же еще ничего не сделал, не проявил себя никак. И он скажет, почему я вот собирался благодарить, а она мне заранее уже говорит, что я плохая. Ты берешь и делаешь. И когда не платят или не благодарят потом вообще никак. Я говорю обычно, сделал для своей души. Плюс своей душе. Пусть моя доброта выйдет навстречу моим детям, внукам, правнукам после меня. Пусть сделанное мной их оберегает и помогает в дальнейшем. Я в нашу родовую копилку кинула вот еще свои 5 копеек. Все, забыли. Но если человек в наглую еще раз придет, конечно, я скажу, извините, но нет. Уже все. Потому что вы привыкли, а нельзя вас приучать. Это некрасиво с вашей стороны. А с моей стороны глупо еще раз вас принимать. Вот так будет, да. Но чтобы либо я помогу, либо я увижу, что у него есть время, и незачем так спешить. Тем более, что за это время увидим его стремление, да, насколько он честный человек. Просто посоветуешь чистки, он будет делать их. Это все остановится. У него деньги придут, он придет, окончательно снимет. Бывали случаи, когда люди приходят, я говорю, вот сейчас я не буду говорить, что у вас. Например, не может встать человек, ходить не может. Я у вас это сниму, я беру плату за свой труд. Но я не пользуюсь бедой человека. В этот момент человек, может быть, готов себя продать, лишь бы встать, потому что у него дети, и надо их кормить. И я говорю, давайте так, я поставлю вас на ноги, я это сниму. Вот именно вот это состояние, что вы ходили, встали с постели. У вас будет полгода времени. За полгода решитесь, придете ко мне, я закрою эту воронку. Потому что просто так снять я не могу. Я буду платить. У меня могут ноги отняться. Я помню, один раз до сих пор свой весь отпуск я ползала. У меня спинная боль была жуткая. Я тогда работала еще в школе. Пришла женщина ко мне. Я попросила, единственное, когда у вас все закончится, она не могла ходить, ее привели. Я сказала, пожалуйста, на перекресток отнесите хлеб туда-сюда и все. И все. Она мне позвонила, сказала, что уже ходит. Я говорю, отнесите, хорошо. У меня к вечеру начинается спина, я не могу. Еле дотерпела до утра. И я ей звоню, говорю, скажите, пожалуйста, а вы отнесли на перекресток? Она говорит, я что, дура, что ли? На дуру похожа, чтобы на перекресток что-то относить? Я сумасшедшая, по-вашему? Вот она мне так ответила. И я за это ползала, как она. Я дала себе слово, таким тварям больше не помогать. Я же не себе говорила, отнеси. Я что, дура, относить еще не хватало. У нее боль прошла, она ходит. Нормально все. Вот и такие случаи бывают, да. Так вот, я говорю человеку, я у вас сниму, вы будете ходить.
у вас откроется денежная дорога, у вас будет полгода. Я как договариваюсь с этими силами, что полгода дайте мне, этот человек за полгода придет, это уберет, либо откупится за то, что сделано. Если я вижу, что через полгода человек не явился, нет, он мне пишет периодически, что уже хожу, все нормально, спасибо большое, я скоро, я обязательно, все, я помню, все, у него дела, он пошел по своим делам. Я не буду писать человеку через полгода, ты придешь или нет? Нет, конечно. Я отнесу, я откуплюсь, все сделаю, закончу. Я ж не сижу, вспоминаю, но мне приходят. Вот, например, мне человек должен написать сегодня, я о нем вспомню. Потом смотрю смс-ки. Мне напомнят, у меня нет какого-то опасения, а я забуду. Напомнят, поверьте мне напоминают. Так вот. И вдруг, через некоторое время она говорит, ой, Инга, помогите, вы мне тогда поставили на ноги. Я говорю, что такое? Я хожу, нет, у меня уже все, эта проблема не вернулась, все хорошо. Только вот с работы сократили. А у меня все было хорошо, я уже и план выполняла, и деньги хорошие, и машину купила. А вдруг, и вот сейчас вот с работы... Я говорю, а вы помните, что я вам сказала? Что у вас полгода времени, за полгода вам дадут возможности. Я сняла у вас. Но чтобы воронку запечатать, закрыть, вам дают полгода отсрочки. И это совершенно бесплатно было, даром. Ты ходишь, ты говоришь, я машину купила. Значит, у тебя дела хорошо пошли. А что ты подумала? Да ну, насочиняют эти ведьмы, чтобы себе деньги, ага. Конечно, да у меня все уже хорошо. Она мне сказала, полгода придешь потом, окончательно снимешь, закроем эту воронку. Фу, еще не хватало. Просто деньги ей нужны, поэтому, а так-то у меня уже все хорошо. Проходит полгода ровно, и она мне говорит, меня сократили. У меня паника, не знаю, что делать. Я напоминаю. Я говорю, ты должна была через полгода прийти. Я тебе время дала. Я взяла на себя ответственность за полгода твоей жизни. Ты пришла? Вот, я честно, я обязательно. Я говорю, а вот теперь я тебе не верю. Теперь иди, что хочешь делай, мне не интересно. Я тебя поставила на ноги. У тебя есть запас денег. Пожалуйста, иди ищи работу. Ой, а что мне делать? А куда вы? Никто не сможет, вы же мне один раз помогли. Мне это неинтересно уже. У меня нет уже веры тебе, как человеку. После такой подлости, можно сказать. Вот и все. Потому что потом я буду платить, конечно. Никому это не интересно. Так что на ваш вопрос отвечаю. Либо ты берешь, помогаешь даром, либо, если это не смертельный случай, прям уже вот сегодня-завтра, ты даешь чистки, человек делает отсрочку, получает определенную, у него приходят эти деньги, потому что если пространство и силы хотят помочь, они помогут этому человеку. Кстати, много раз люди писали, вы были правы, деньги за магию за месяц, полтора, самое большее, обязательно приходят из разных источников, потому что силы хотят видеть, как ты откупаешься, какой ты благодарный, а не деньги твои видеть, а вот твои шаги решительные. И в конце концов, да, силы нас награждают за то, что мы им служим, за то, что мы очищаем людей и помогаем. Это наша награда, правильно. Они через людей нам дают материальные блага. Они сами же спустятся оттуда боги и пересчитают нам деньги. Это смешно, правда? Они через людей нам говорят спасибо за наш труд. Да, и это тоже. Но чтобы сделать по чуть-чуть чистку, вот чистка стоит 20 тысяч, предположим, это просто говорю, или там 30 тысяч, а ты принесли 3 тысячи, я тебя чуть-чуть почищу, а потом, когда сможешь, нет. Это, как Шарль Азнаур говорил молодым режиссерам, которые хотели его снять в фильме, потому что понимали, что присутствие Азнаура, ну, просто картину сделать популярной, естественно. А он им говорил, ребята, вы не сможете оплатить мне столько, сколько стоит моя работа, а себя дешевить я не хочу, я сыграю бесплатно. И он был прав. Человек, который брал большую сумму за свою игру, он не должен дешевить, лучше бесплатно сделать. Вот я тоже, лучше я бесплатно очищу и помогу. Хрен с тобой, если ты там спасибо не скажешь. Но не продешевлю себя, что давай чуть-чуть мне, это то. Это вот с врачом самое то.
давай половину гангрены тогда отрежу, сколько у тебя есть денег. А потом уже, знаете, бедняк приходит и говорит, очень дорогой ресторан, приготовьте мне вот эту птицу. Они говорят, вы знаете, эта птица стоит 10 тысяч долларов. У вас нет. Не ваше дело, а может у меня и есть, приготовьте мне. Ну, взяли повара эту птицу, словили, отнесли, пожарили, сделали, принесли, поставили. И он говорит, а теперь отрежьте оттуда на 5 рублей. Это то же самое. Либо ты берешь эту птицу, либо не берешь, либо тебе дарят. Просто по доброте душевной. Дальше. Может ли такое быть, что силы отказываются исполнять работу ведьмы, посчитав ее запрос неправомерным? Нет. Не может. Знаете почему? Если запрос неправомерный, изначально тебе скажут нет. Вот с самого начала тебе не дадут за это взяться. Вот и все. И ты поймешь, что это неправомерно. Но если тебе разрешили взяться, если ты почувствовал, что ничего такого нет, и ты возьмешься, что бы там ни было, тебе дадут сделать. Значит, можно. Ну, другой вопрос, если человек не ведьма и берется за все и вся. Я вам хочу сказать, что у Магуев не меньше народу, чем у меня. Вы же так не думаете, что у них там никого нету. Есть, конечно. Знаете почему? Потому что я избирательна. Я бы кому не помогу. Ко мне нужно прийти, нужно знать мой канал, меня знать. По всякой фигне ко мне не придешь. Что у меня будет через год, полюбит ли меня Вася и так далее. Потому что я беру за безнадежные работы. И ко мне зачастую боятся обращаться. Боятся моей реакции. А Магуйки что? Ой, есть ли у меня дар, можно посмотреть. Конечно, 3000 на карту. Посмотрела, ой, у тебя дар, моя хорошая, все хорошо, у тебя там бабушки колдовали. Вот иди, развивай свой дар, все, нахер с вагона. Следующий пришел. А вот можете посмотреть наши отношения. Когда мне говорят, меня просто это выводит, вот правда. Я говорю, милая моя, ты с ним спишь? Тебе стыдно спросить, Вася, ты меня любишь или просто со мной ложишься? То есть я должна тебе сказать, он тебя любит или нет? Абсурд. Если ты таким образом будешь жить, ты ничего не добьешься. Ты даже ради себя боишься у мужика спросить, а вдруг он обидится и убежит. Да пошел бы он куда под... Я должна бояться. Вот знаете, мне вообще вот так веселят вот эти все бесконечные психологи. Как понравится мужчине? Какой бельон носить надо? Что надо говорить, чтобы мужчине было приятно? Что нельзя говорить, чтобы мужчина не ушел? Если я должна бояться человеку родному что-то говорить, должна вечно на каблуках и, не знаю, на шелковых этих ходить, бояться что-то не сказать такое, чтобы он вдруг не ушел. Да плевала я на такие отношения. В гробу я видела такую любовь. Зачем она нужна? Люди должны друг друга как бы любить и понимать все минусы и плюсы. Нет, нас учат, как быть идеальной рабыней. Что делать так, чтобы он порадовался. Как сделать так, чтобы он не ушел. Как сделать так, чтобы свекровь тебя полюбила. А они делают так, чтобы я их любила, чтобы было комфортно мне? Нет. Конечно, семья – это работа. Нужно помогать друг другу, понимать друг друга, иногда терпеть друг друга, если тяжелые периоды. Но плясать этими кастаньетами перед ними еще не хватало. Ну, вот это вот смешно, да? Так что вот у Магуев тоже есть своя клиентская база, да? Просто у каждого своя по интеллекту. Кто-то приходит для того, чтобы убрать проклятие рода и жить по новой. Кто-то приходит, чтобы посмотреть, любит ли меня Бурхумбай. Какие будут между нами отношения. И там начинается сказка Ленского леса, как там, начало охранительных историй. Ну и все. И таких людей намного больше. Извините за сравнение, но люди, которые одеваются на рынках,
Их намного больше, чем тех людей, кто в бутиках одевается. У каждого свой товар. Кто-то пшикает дезодорант за 20 рублей и счастлив. А кому-то нужна Шанель, понимаете? Вот то же самое. Есть интеллектуальный уровень женщины, которая... Ой, там, снимите мне, там, одна женщина сказала, на наш дом какое-то проклятие, у мужа есть любовница там деньги у него берет. Женщина там так сказала. Какое проклятие? Он просто подонок, он изменник. Пошел вон. Нет, помогите вернуть мужа, помогите еще чего-нибудь. Конечно, когда ты пытаешься вразумить человека, что уважай себя, женщина. Кого вернуть? Того, кто тебя бил, бьет там и так далее. Его вернуть? Да, я его очень люблю, я пойду кредит возьму, я пойду машину продам, шубу продам, вам заплачу, только помогите. Да, такие идут к могуйкам, потому что понимают, что здесь их отфутболили. Они будут сюда ходить, туда, потом жаловаться, что их обманули и так далее. Так что у могуев тоже есть нормальная клиентская база. Кроме всего прочего, ведьма, если она действительно ведьма, она в ремесле действительно помогает, она живет выше среднего. Ей не дадут жить бедно. Понятное дело, к ней приходят люди, ей подарки дарят, ее благодарят, если уж она вышла на уровень международный, то есть ее знают, она общественный человек, ей отправляют благодарность, и она бедно жить не будет. Но и миллиардером она не будет. У нее не будут миллионы и прочее. Знаете почему? Потому что она не станок для денег. Она живой человек. И если она хочет до результата довести любого человека, которого взяла, она тратит энергию. Следовательно, она несколько человек сможет с ними поработать неделю, и все. Откуда эти миллионы? Миллионы у людей, которые себя ничего не представляют, которые играют в ведовство, которые хорошо устроились, у которых хорошая реклама, хорошая там раскрутка. Но они не ведьмы. Не может ведьма принимать в день 50, 60, 70 человек. Не может. А если ведьма принимает людей, которые там по 500 000 платят или 1 000 000, это хороший коммерсант, это хорошая хапуга. Многие бывшие работницы трассы, мамы Розы, у них хорошая хватка. Они в этом отношении еще хорошие психологи, знают, как что надо говорить. Они могут, да, заработать, но это не означает, что они умеют, владеют силой. Это просто у них хорошо поставленный бизнес. Они прям умеют брать, умеют зарабатывать бабки, извините за выражение. Рубят бабло, но никак не помогают. От них нет помощи. Они хорошо говорят, они хорошо убеждают, не более того. Потом, ведьма для богатых. Вы знаете, настоящую энергию жизни получаешь от простого народа. Учишься у простого народа. Их бедствия, их радости, их трудности, их проблемы. Ты развиваешься с ними вместе. Ты понимаешь, что нужно людям. Вот какие потребности у людей. Как нужно, что нужно. Сравнение, может, не очень, но тот правитель хорош, который знает беды своего народа, потребности, нужды. И он правильные шаги делает, и народ его любит. А человек далекий от народа, которому непонятно, что значит жить на пенсию, что значит жить на пособие, он даже удивится, что вы на эти деньги вообще живые. Понимаете, то же самое. Ведьма для богачей – это просто хорошо разрекламированная могуйка, которая принимает только богатых тетенек. А богатые тетеньки, они в основном, что у них, в чем проблема? Чтобы не было соперницы, не увела их богатенького козлика, потому что все зависит от него. В основном приходят такие богатые тетеньки приворожить своих любовников, сделать так, чтобы муж не узнал,
отогнать соперницу. Вот их вся проблема жизни. Они в день тратят миллионы. Им ничего не стоит 1 миллион положить на стол и сказать, вот, пожалуйста, там, приворожите или там сделайте защиту, поставьте, чтобы он никуда не ходил, или отгоните соперницу. Поскольку у них очень много общих связей у мужа и жены, он прекрасно понимает, что, уйдя из семьи, будет очень плохо и хреново, потерять большой финанс. Он прекрасно понимает, что с этими любовницами он жить не должен, не будет. Конечно же, Магуйка говорит, это моя заслуга, что он остался с вами, еще 1 миллион получает, да? Или, например, случается так, что там мужик, желая уйти к любовнице, пока жена ходит по этим всяким элитным гадалкам и тратит миллионы, просто нанимает киллера или организует, скажем, автокатастрофу. Все, жены нету, клиентки нету, денег никто обратно не потребует, никто не скажет, не получилось ни хрена. Я никогда не поверю, что люди, которые работают только с богачами, они вообще владеют силой. Если бы они владели силой, они бы знали, что настоящее развитие у ведьмы – это когда помогает обычному народу. Это у обычного народа большая энергия, большая отдача, большая благодарность. Это их благодарность тебя завтра будет спасать, если начнут на тебя охоту. Именно этих людей. Богачи спрячутся, никто за тебя заступаться не будет. Понимаете? Любовь народа становится стеной и помогает тебе в этой жизни. Это отдача. Это настоящие ведьмы. В конце концов, хотите узнать настоящее, вспомните, как работали в старину, и технологии сравните. В старину ведьмы для кого были? Для обычного народа. Прийти, грыжу нашептать, ребенку там не может спать, во сне испугался, испуг снять и так далее. Кто приходил к ведьмам? Обычный народ. Да, богачи тоже приходили, когда им нужна была помощь. Но она не ставила целью принимать только богатых. Цель принимать только богатых у аферисток. Потому что они ничего не умеют. Они знают, по какой линии богатые женщины продвигаются, что им в основном нужно. И только с этой проблемой, надуманной в их головах, они приходят и готовы отдать большие деньги. В таком случае эта женщина зарабатывает просто большие деньги, потому что умеет хорошо врать, хорошо там извиваться, сочинять и так далее. Она просто, ее цель, она там сидит, чтобы деньги зарабатывать, а не помогать. А не знать о магии, не развиваться. Если там сесть, например, у таких женщин, начать спрашивать о магии, тонкости, да, какие-то работы, они понятия не имеют, они никуда не ходят, у них даже свечки нету. Почему я говорю, что алтарь – это показатель, когда в фольге горят свечи, например. Понимаете как? Ведьмы сами по себе нелюбимые дети. Они чужаки в своей семье. И магия – это для них как мать. Она берет их под свое покровительство. И все, что дает ведьмам в этой жизни, только сила магии. Ни родственники, ни родные, ни любимые, никто. Магия. Она дает ей уважение, почет, защиту, знания, помощь, деньги, имущество, ощущение нужности. Магия. И когда ты колдуешь, и когда ты что-то делаешь, ты к этой силе настолько уважительно относишься, что ты никогда не позволишь себе на фольге что-то зажигать, что ты много лет, работая в сфере магии, будешь иметь огромное количество атрибутов. Это как знак уважения к этим силам, желание правильно показать алтари, желание показать магию самой лучшей, красивой стороны, понимаете? А когда много лет человек говорит, что он в магии и на крышках баночных ставит свечи, и на фольге там зажигает что-либо, это говорит о том, что этот человек абсолютно не понимает, что такое магия, не близок с этой силой, не ценит, не любит. Следовательно, они совершенно разные понятия.
и не считает нужным тратиться на атрибуты. Зачем мне это надо? Я на себя потрачу, я себе куплю. Еще не хватало какие-то красивые свечи, какие-то камни. Кому это надо? Бутыли, что там. Ну, бутыли, если только продавать, возьму и продам. Коммерция, бизнес, барышничество, понимаете? Поэтому, когда человек говорит, я родовая ведьма, там, какого-то поколения, я очень много могу, умею. Конечно, просто атрибутику поставить тоже, да. Можно просто поставить, никем не быть. И такое возможно. Но не столько. Оно будет повторяться. Не будет человек, не любящий магию, не понимающий вот это глубинное значение магии, тратиться на атрибуты. Не будет. Просто смотришь изначально. Фольга, какие-то свечи, баночки, какие-то крышечки. Ну, все. Больше говорить не о чем. Это все равно как врач, ты понимаете? Вот ты доктор. Ты хирург. И у тебя есть только один скальпель. А ты говоришь, мне 30 лет операций делаю. У тебя нет научных трудов, у тебя нет книги более известных врачей. Ты не собираешься, не изучаешь это все. У тебя нет операций, сделанных за спиной, никаких. У тебя нет инструментов, у тебя нет уже своей клиники, у тебя нет своего кабинета. Ты говоришь, я врач. Вот порежу, зашью, все. Мне ничего не надо. Вот один скальпель и нитка. Нету аппаратуры дорогой, которую ты ставишь, не жалеешь на это деньги, чтобы помочь пациенту. Правда, это не бывает так. Нет лаборатории нормальной у тебя. Ты говоришь, я врач со стажем, у меня клиника. Вот о чем речь. В каждой профессии рано или поздно собираются орудия труда, атрибуты. И еще последнее, что я хочу вам сказать. Почему многие магуйки принимают лично? Еще сетуют и начинают ругать, что настоящие должны только лично принимать, они через кого-то куда-то только лично. Нет, я понимаю, было время, когда принимали лично, потому что не было интернета, не было возможности связаться никак. Но не будем забывать, что приносили вещи людей, рубашки или еще что-нибудь. И ведьма по предмету человека, как предмету посреднику, могла видеть полностью его характеристику, кто он. Могла через мать рассказать про сына, какой он, не видя его. Это называется ясновидение. Просто когда человек рядом, намного легче выдумать всякое, понимаете, чем через интернет. Ну-ка попробуйте не видеть человека одним аватаром, да даже одной фотографии, которая сейчас улучшается, через фильтры проносят, рассказать о человеке. Не сможете. А дежурные фразы «в последнее время у тебя денег не хватает» или «настроения нет», это можно любому сказать. А именно конкретно, четко факты из жизни можете сказать? Нет. А когда человек напротив сидит, есть очень много психологических трюков, понимаете? Сидит человек, морщится, а у него там спина болит. Понятно, что это человек, который очень много на себя в жизни берет, не обязательно физический труд. Желтые зрачки, печень больная, значит, когда-то пил или сейчас пьет. Много-много всего, что может показать человека вот таким, какой он есть. На аватаре это может быть очень красиво отфильтрованная фотография. В реальности это может быть неухоженная баба. Сидит напротив тебя с разбитой судьбой. Вытягивать историю. Ну-ка, что у тебя было, чего. А потом то же самое продать обратно. Запугивать. Смотреть на реакцию, когда отвечаешь. Как студенты делают. Отвечают, смотрят на реакцию педагога, да, как он там машет головой. Да, все правильно. Это тебя как бы стимулирует дальше рассказывать, что ты на правильном пути. А когда нет эмоций, сидит на тебя, смотрит, не моргая. Тяжело, правда, говорить, не знать, что сказать. Потому что вроде отвечаешь правильно, а вдруг не так. Он же никаких эмоций не проявляет. А ведь люди, когда приходят к ведьме, как им кажется,
Они же в очень тяжелом эмоциональном состоянии, они плачут. И вот она начинает говорить, вот твой муж, зарыдала. Ну, все понятно, значит, с мужем у нее проблем. Так, муж твой, значит, как в фильме, грузинском старинном фильме есть такой, когда служанку отправили пригласить гадалку. И всю дорогу она расспрашивает, мол, это что такое было, что оторвали от больного и в спешном порядке меня туда вызвали? Он говорит, ну, не знаю, у них же детей нету. Так это ж я и так знаю, что нету детей. Она упала. Откуда? Ой, вставай, вставай, как откуда? Я же, говорит, это же мой хлеб. Как? Я знаю все. А то, что мы поехали в Тбилиси, нам сказали в Телецкий храм поехать, это тоже знаете? Конечно, знаю. А то, что мы в Телете еще поехали, тоже знаете? Да, конечно, я знаю, я все знаю. Вот так она расспросила, потом пришла, они удивились, откуда она все это знает. Вот таким образом многие действуют, к сожалению. Поэтому, может быть, не может, а наверняка из-за таких и преследуют потом настоящих в том числе, потому что таких развелось очень много. Так что, да, понимаю, кого-то лично принимает, кого-то не так, но в наш век, в наше время не показатель, что если вас лично принимают, это настоящее. Я бы сказала наоборот. Через 1 000 000 километров по фильтрованной фотографии, не зная человека, рассказать его судьбу гораздо тяжелее, чем когда напротив сидит рыдающая и начинает в этом эмоциональном состоянии тебе давать возможность понимать, что надо. Мне, например, это не надо, это, наоборот, мне мешает лишняя информация. Но те, которые так работают, они именно на это и нацелены. Понимаете? Поэтому ведьм отличает результат их работы. Все остальное на ваше усмотрение, собственно говоря. Ну, на сегодня все. Я надеюсь, что эта информация вам будет полезна. Еще соберу вопросы и отвечу. Всем удачи!